Давление воздуха показывается на картах при помощи линий изобар. Иногда они выглядят как замкнутые круги. Если значение изобар уменьшается по направлению к центру, это область низкого давления. При увеличении значений – область высокого давления. Разница в давлении влияет на перемещение воздуха из области высокого в область низкого давления. Такие перемещения называются ветрами. Из-за вращения Земли ветры северного полушария дуют в направлении по часовой стрелке, а ветры южного полушария – против.